1975 вы знаете, проводили в Донецком университете. Сейчас традиция этого эстапета укралина Технический университет Одесской, я думаю, они продолжат шесть с успехом, то ну, это важно. Я надеюсь, что все мы получаем оценные доски, которые мы реализуем свои знания, и все у вас выгодно доброе. Приєднаюся ну до всіх побажання, які вже призвучали. І, і, і щастя і вузя. Що наш грати до еліта? Отримати певний Хай досвід, подивитися, хто на що здатен, як в умовах нормальної конкуренції, коли не буде ніяких засобів, за допомогою яких можна зробити. Ну отак. В принципі, така сама думка. і ще важливо навести знайомство і отримати в принципі, задоволення певні нові емоції. Подивитися Одесу. <ріпи> Я представитель технічного мене очень робити на... нашем деле Олега появляются люди, как раз обеспечивающие документно поддерживающие работу предприятий, сложных комплексов научных. Ну, вот мы работаем над на обеспечение авиационной сферы, радио-космической сферы. Поэтому я не в этом плане специальности политические, и направленность политическая, как у нас близка, ближе, это коллеги как бы не только в рамках направления, это и близкие потоки лиц. Поэтому очень положительно. вы можете сказать о том, что данный олимпиада проходит именно в политехе? Как это повлияет на нашу кафедру и в дальнейшем? Я прежде всего хочу сказать о том, что сегодняшняя Олимпиада, она по нашей дисциплине проходит в четвертый раз. Первые три раза это был Донецкий университет, и я имела честь в 2012 году с группой студентов четвертого курса нашего факультета нашей специальности Ездить в город Донецк мы там были пять дней мы нас прекрасно принимали это был самый первый год проведения олимпиады по нашей специальности и прекрасная атмосфера олимпиады она выдала тон очевидно на все последующие годы нам есть чем гордиться и в общем-то, Одесса по праву переняла эстафету от Донецкого университета. И, в общем-то, я могу выразить только радость. А скажите, пожалуйста, на что нацелена организация данной имбиляции на нашей камере? обдаренной обда творческой молодежи, на появление профессиональных сформированных знаний, умений и да. навыков, на появление возможного потенциала кадров, да. то есть нашей смены. То есть мы хотим увидеть среди участников Олимпиады действительно достойную свою связь. Ну и с другой стороны, Олимпиада, как любое спортивное соревнование, дух состязания, воля да? к победе, быть первым, участие, участие да? знакомство, видеть, слышать, иметь возможность потом дальнейшего ну, общения на своем профессиональном уровне.